Субтитры сделал DimaTorzok Коломойский закрыл свой банк ну, у нас в Крыму, и не выдает депозиты. Вот и все. Люди хотят забрать свои деньги. Но что Коломойский у нас забрал, мы хотим забрать свое. Там уже расписано по датам, по номерам. Там уже расписали все по датам. Но номер такой это 26 Кто-то стоит забрать депозиты свои можно. Кто-то даже, вот как я, пусть это будет небольшая сумма, но это заработная плата, моя, которая застряла там на карточке. Я ее пытаюсь сейчас, по крайней мере, записаться в. Очередь. Я не знаю, какое буду, там, 5000, может, про Голомейцева, скажем так, паразит 3. Паразит 3. Паразит такой. Из 400 зашло 131. А списку уже 5600 уже вывесели. Нет, да? это так, не список. Это разбитые номера по числам. Каждый день плюс 400, плюс 400, плюс 400. Плюс 400 да. А вот сейчас 3 900. Вот я была полчаса назад. Запись была 3900. То есть, вот если здесь еще человек 300, то значит будет это 400.

26 апреля вы. Я в возрасте, мне 77 лет, и мартовская пенсия у меня лишит в Вот как быть, как получить мою пенсию? У меня нет здоровья, нет сил стоять в этих очередях, и куда и как хлопотать по этому поводу. Коломойского нужно просто расстрелять, а лучше всего заживо подвесить и содрать с него кожу. За, за, такие вещи, которые он сделал с людьми, со, с, вкладчиками всего Крыма. Мы только пытаемся записать чтобы вывесили списки, чтобы потом нам дали номерочки и, может быть, еще вернуть наши деньги, наши вклады.